Ранку доброго музичного ранку у нас в гостях Ваня Арнау Діджей Фокус. Розказуйте, наскільки важко цьому навчитися? Де ви навчилися? і Як давно? Я навчився в дюце, закінчив курси звукорежисерів, відповідно тяга до музики з самого дійства, навірно. Музики звуку. Так, то займався танцями. Мені як сказали, музикальний слух, поэтому вирішив рухатися в этом направленні. Очень сильно хотел стать диджеем. Почему? Потому что не везло с девочками, как-то попал в ночной клуб и видел, что возле диджея все девочки в основном такие танцуют, там заигрывают. Решил стать диджеем. И как что, действительно против? Да. да? да. я думаю, что цены от пульта у нас правда заложит, такие российскую обаятельный. В моем, в моем рту случайно, задуматься тоже проводить. Покрути виниловую пластинку, все будет хорошо. Я хочу спросить, а чему диджей фокус? У меня плохое зрение, мы как-то с друзьями шли с речки вечером, может темнело, и возле магазина повесили бигборд, и он в этот момент загорается. Так как зрение плохое, я напрягал зрение, не мог увидеть, но потом у друзей спросил, что там написано, то я не могу навести свой фокус. И с тех пор пошло-поехало. Начал писать музыку, соответственно, взял некий То есть это с мультфильмом? просто почему я назвал тебя вчера Елена Ниагара? Да, я потом людям расскажу. Хорошо. Так, ну давайте перейдем прямо. Я, если честно, думал, что движением стоят люди, которые навчаются в Людной Академии на пилотов, потому что это схоже, скорее, на частину кабины пилота. Стільки... Причем не отечественных самолетов. На самом деле в этом ничего сложного нету. Здесь все по стандарту, просто модификация аппаратуры очень разная. Как на меня, это схоже на обладнание в лекарнях. А для меня это на плиту похоже. Вот, кстати, видите, у каждого свои. У тебя плита, у меня доктор Хаус. Что Фрейдсер, сказал? Ну давайте же что-нибудь сделаем. Давайте, давайте. Начинаем? Давайте начнем. Начнем, начнем. Так, кнопочка. Какая нажимается кнопочка? Uh, это кнопка play. Дайте нам шесть точно тыснутый. Все выборы ты тейпы с уже истинную композицию. да, складай, я, я и сам ну, пишу, я палку, я палку, палку. И, А и, это и... что, ваша или... Нет, это скачано. Скачано, так. И то есть что вы делаете вы... миксы, да? Да, я то есть... Что нынче в моде? Что uh... вот э, то, что под э, вот, что танцуют люди, это понятное дело. Вот что сейчас в вот, моде, какие треки и вот я не знаю, что им… Пиджейками. Появился абсолютно новый стиль музыки, называется трап. Ему Страм? немного трап, да ему немножко более чем полгода, здесь, здесь. и получается, это смесь двух стилей, R&B с дабстепом. Ой, хватит. Второе <сёк> это первое, ни второе не <сёк> знаю. Это <сёк> ломаные биты, то есть, почему да. я начал, я перешел на эту стримушку? <сёк> Потому что девочки <сёк> любят R&B, то есть, потанцевать, подвигаться. Чем-то похоже на хип-хоп, да. а, парни в основном любят дабстеп, это электронные звуки, такие более жесткие. А, как же тогда девочки и парни будут танцевать вместе, если тем надо электронные звуки, у этим рубить Да. В том-то и сочетание бит рнб R&B получается. То есть поэтому трап, да? То есть это вы специально для того, чтобы мальчики и девочки вместе танцевали, да? отлично, все, теперь мы что будем. Это за соединение сердец. Тебе можно показать ему частину? Еще тут. Кнопка play начинает играть трек, кнопка Q возвращает трек на первую точку, на начальную точку. Это регулятор джога, то есть сам джог он делает трек или быстрее или медленнее, джок чтобы это играл. Вот вертелка, да? Да. Вот это самое Функция винила дает, то есть можно остановить трек, сделать скрейч угу. ага. и дальше продолжить играть. Да. Лена, сделай скрейч ты <composed> <плэн> э, То есть по пульту это низкие частоты, то есть баса, э, средние частоты это вокал, основные звуки и высокие частоты это, <плэн> <плэн> like, можно сказать, пищалки, э, э, которые, то есть все звуки типа песочные в таком плане. Чувствительность, она же громкость. То есть фейдер громкости, предпрослушка, то есть на наушники. Ага, чтобы не шуповать публику, я заменила. А давайте тогда покажем, да. а вы вообще в наушниках работаете, чтобы не слышно было, да? Я в наушниках только прослушиваю следующий трек, который будет играть. Ага, все. То вы разом с усима. Да. Так, у нас залишается, буквально две пункты. Давайте. Давайте. Музыки. Давайте. Музыки и вот это. И вот это, давайте. Так, давайте. Вы там, мы Три! ха Це ми скло протираємо просто. Ваня, а що вона просплює? Нема в нас до того хисту. Заберіть, заберіть руки від техніки. Даний трек в стилі Breakbeat. А ти кажеш, швидко вчитися, нам і все скільки. Так, ну, а мені, ну, звісно, то є желательно вчити теорію цього всього. Вами прощаємося і не прощаємося. Ми йдемо у відпустку, але все одно залишаємося з вами на все літо. Дивіться, з нас кожну ранку, шостий, п'ятдесяти. А ми нарешті їдемо на моря на різні. але на Вам примі готові танцювати, готові для Нам, вас. поїхали. Нам страшенно приємно було працювати з вами для вас весь цей сезон. Наступного сезону я сподіваюся, що ми будемо ще веселішими бадьорішими. Будемо радувати вас більше. Ми з вами прощаємось і з не прощаємось, дивіться раду каву кожного ранку. Від нас бадьорий настрій, від вас посмішки. Добавлюся. І до зустрічі на морях. До відсотків.